Рад приветствовать вас, мои дорогие следопыты. Сегодня я хочу рассказать вам об одном духовно-практическом уроке, который мы имеем, находясь в лесу. Сегодня я хочу рассказать вам о так называемой раке. Рак серянка, как его называют по-научному. Этот рак поражает только сосну. Чуть позже вы увидите, как оно выглядит. Сейчас хочу рассказать вот этот духовный урок. Рак поражает деревья разного возраста. Толстые, тонкие, не выбирая. Этот рак, он переносится с дерева на дерево, и поэтому, как и раковая опухоль, и поэтому он очень опасен для сосновых лесов. Что происходит, когда рак поражает живое дерево? Рак начинает это дерево как бы выедать, и получается такое темное пятно. Сосна начинает бороться с этим раком, используя природный антисептик, смолу, которая содержится в ней. Сосна начинает очень обильно выделять смолу в место нахождения вот этого рака серянки. И это место, где сам проходит рак, оно обильно покрыто и внутри обильно пропитано именно смолой. Дерево в любом случае, оно обречено. Что бы она ни делала своими силами, несмотря на природный антисептик, дерево все равно будет засушено, оно обязательно погибнет. Просто время зависит от возраста, в котором было поражено это дерево. Если это молодое дерево, то до 2 лет оно может засохнуть. Если это дерево достаточно толстое, там лет 50-60 ей, и когда она поражается серянкой, то эта болезнь может протекать и 10, и 15 лет, но в любом случае рак серянка, он засушит дерево. Это духовный урок. Грех – это тот самый рак серянка. Как бы мы ни пытались бороться с грехом своими собственными силами, это все обречено. Человек погибнет, если он не обратится к тому, кто поможет извне. Грех может уничтожить только Христос, потому что Он на себе понес грех вместо нас. Он умер вместо нас, чтобы мы были живы. Это духовный урок, который я хочу рассказать вам сегодня об этом раке серянка. А сейчас хочу показать практический урок. Вот сейчас обратите внимание, как она выглядит, вот этот рак серянка. Вот она, темное место на сосне. Сосна уже поваленная, уже сухая. Вот это темное место, оно выедено. Когда ближе увидите, то увидите, что оно просто выедено, и оно такого темного цвета. В этом месте в обильном количестве находится смола. Дерево пропитано здесь смолой. И оно загорается, это с практической стороны, оно загорается в любую погоду. Будет ли это дождь, сухая ли погода. Потому что в древности именно вот эти части сосны, пораженные раком серянкой, расщепливали на мелкие части и использовали как лучину. То есть это загорается. Даже в деревнях до сих пор ищут такие повреждения сосны с раком, для того, чтобы использовать части ее для зажигания печей и грубок уже в деревянных домах. Сейчас я отколю маленький кусочек, и вы увидите. Да, маленький не совсем получился. Вот если обратите внимание, если здесь видно, вот эта часть уже практически вся желтая, то есть она полностью практически залита смолой. Вот здесь тоже хорошо видно, что вот эта часть вот этого рака серянки, она полностью залита смолой. Что происходит, когда мы начинаем зажигать спичку, начинаем зажигать кусочек сосны именно с этого места. В любую погоду. То есть видите, насколько быстро она загорается. Почему? Потому что вот эта древесина в обильной мере залита смолой. Смола горит в любую погоду, сырая, сухая. И таким образом очень просто в наших условиях, зная особенности соснового леса, зная об этом раке серянки,
можно нарубить вот таких вот щепочек, и без больших усилий можно разжечь костер в лесу. Рак-щерянка, он чаще всего находится выше, чем половина дерева ближе к макушке. То бишь, ниже, чем середина дерева, ниже, ближе к земле, вы рак не найдете. Рак поражает либо середину, либо макушку, либо чуть ниже макушки. По моим наблюдениям, чаще всего это 2/3 высоты ствола, чаще всего находится именно там, вот этот рак-щерянка. Поэтому, физически зная, это пригодится нам, следопытам, в наших практических выходах в природу, когда мы идем в походы, чтобы разжечь костер и иметь радость от того, что мы как можно быстрее можем согреться, даже если это будет небольшой дождик. Пусть Господь благословит вас помнить и о практическом, не только практическом, и о духовном уроке, который был сегодня рассказан вам. Удачи!